Мы начинаем на великой головной сцене 5 международный фестиваль Альфа-Джаз-Фест вашего опыта. Мы запросим вас на карантин, международный фестиваль альфа Джаз Фест на Балабан, Кеннеди на Балабан, на барабан Том на барабанах, на барабанах, на на Майк на Майк на Майк на はい。 важная, ответственная и почетная миссия. Я вот сегодня, как сказал Алексей, вручаю приз Альфа Джаз Фест имени великого музыканта Эдди Рознера. И сегодня у меня ответственная она потому, что ну, в зале тысячи людей, и я уверен, что нас смотрят э, еще больше людей по всей Украине. И э, конечно, это всегда и приятно, и волнующе, и так далее. Вот. А значит, приятно, Миссия. еще и потому, что человек, которому мы эту награду вручаем сегодня, это великий музыкант, и можно очень долго перечислять его достижения, его награды. Я скажу только, что э, господин Хэнкок, Херберт Хэнкок, которому мы сейчас награду будем вручать, вот. он обладает 14 премий также обладатель Оскара за музыку к кинофильмам. Он написал, например, музыку знаменитому фильму Микеланджело Антониони Блоа. И вообще, я думаю, что он играл с легендарным Мансом Дэвисом, Манс Дэвис Квинтиет и так далее. То есть, я думаю, что, наверное, на сегодняшний день это один из самых заслуженных, если не самых выдающихся джазменов в мире. Вот. И когда-то он сказал такую фразу, которую я прочитал недавно. Uh, он сказал, по-английски он звучит так, что «Creativity and artistic endeavor uh, have a mission that goes far beyond just music for the sake of music». Что в переводе означает, что uh, творчество и поиски в музыке, в джазе, идут гораздо, имеют миссию гораздо большую, нежели просто музыка ради самой музыки. И вот это, мне кажется, имеет отношение к нашему сегодняшнему uh, фестивалю, потому что вот этот фестиваль для нас, конечно, мы очень гордимся, что мы его, так сказать, придумали, что мы его воплощаем в жизнь вот с командой единомышленников. И то, что он популярен, то, что люди э, покупают билеты, раскупили билеты в течение буквально нескольких часов, это для нас, безусловно, предмет большой гордости. Но для нас это не только фестиваль. Мы, безусловно, э, думаем о том, что для нас вот, то, что мы это делаем, это знак того, что мы верим, что вот в нашем любимом родном... В городе Львове, таком старинном и таком вечно молодом, всегда будет звучать на улицах музыка. И что, и что, и что, здесь будут жить знаете, писатели, ученые, поэты, философы, дипломаты и так далее. И будут они жить в стране, в свободной, демократичной, мирной, процветающей стране Украины. Я хотел бы сказать слова одного, ну, еще одного великого музыканта, Чарли Паркера. Он сказал так, что джаз это музыка, которая смывает с души грязь повседневной жизни. Вот именно для этого, мне кажется, мы все здесь сегодня собрались. Хорошего вам вечера, наслаждайтесь великим Кэрри Хэнкертом. Дякую Николай новый Альфа Джаз и Ворк вашей области, мистер... ¡Fuera de английский сказал, украинский сказал, что он